Довольно громко, но я бы сказал, что нормально. Супруга считает, что громко. Старая машинка была, у нас, кажется, Аристон. Тут же мало примерно так же. Есть тут тихий режим. Но если его включить, то он выставляется автоматически на 400 оборотов. Отключил, можно 800. Включил либо без отжима, либо 400 оборотов. Ну, не очень интересно.